Ой, короче, ребята, привет. Ой, ну как вам мой позор рассказывайте? Сейчас никто не придет, потому что подумали, что все закончилось, но нет. Привет еще раз всем. Теперь нормально. Так, ну чё, рассказывайте реально, как там? Нормально опозорилась? Охуенный стрим? Почему? Давайте я музыку переключаю. А почему мне вообще? Ам, Так, вот это пусть играет. Теперь у меня... Я тут с плагином не поигралась, но зато я умом сделала, чтобы музыка отображалась. Но если я Spotify вообще закрою... А чё у меня с голосом? Я умираю? А что с голосом моим? Стин так же делал? Так да, так многие так делали, но просто если я его закрою или разверну, потому что я это делала в свернутом варианте, ну я такая, ну, ладно. Ну ладно, в целом-то. Ой, а чё все уже все ушли? Да, есть нюанс. Все, видимо, такие посидели. Да, второй моник как раз таки есть, просто я могу, ну, как когда что-то показывать вам, я же Spotify ставила на экран. Я такая, ага. А как? Почему оно мне вообще включилось? У меня... Я вчера такая смотрю, а у меня стрима вчерашнего нет. То есть его надо опубликовывать, как это делают теперь все, очевидно. Но у меня он просто автоматически раньше опубликовывался. Опять не работают? Я же его специально только что обновляла. Вот прям специально. Ладно, попробуйте накидать что-то. Нет, я без VPN сижу. Ну, у меня, точнее, сейчас не особо работает, поэтому... Ну, я так предполагаю, что-то другое работает и помогает мне, чтобы все нормально было, я не знаю. Меня вчера установили Чатерина, теперь я могу за всеми следить. Вот только нахрена мне это надо? Я вот, ну, такая, ну ладно. Ну ладно, пускай будет. Я в моменте видел, что там реально пришло 40 человек. Кто эти 40 человек и почему они тут, что им тут, ну... Блин, собака, хватит ходить и стол мне дубасить. Ну что это такое? Я не знаю, слышно вообще, как она у меня просто туда-сюда ходит, и у меня стол трясется просто от этого. У меня трясучка, фень, хватит, успокойся, да что ты... Это не собака, это чучело какое-то. Вот, подрубила, потому что, ну, я хотела, в принципе, с компа подрубить. Я так предполагаю, может, уведомление вообще никому не пришло особо. Только на ИРЛчик все приходит, вот. Посмотреть, как, я не знаю, лицо, может, спалю вдруг. Тебе не пришло? Ну вот я и про то и говорю, то что сейчас бы налетели, но... Ну ладно. Я хотела что вообще? Типа, мы же хотели с вами что-то на баллы поприкалываться, что-то придумать. Я не знаю, буду ли я сейчас стримить долго, я просто решила, ну, спросить мнение по поводу трансляции предыдущей. Именно нормально, потому что у меня телефон разрядился полностью. Я не думала, что он так быстро тоже что-то разрядится. Хотя я музыку до этого слушала. Я просто в парк зашла и такая, ну дай подрублю. Возможно, приложение сжирает, ну, много зарядки. Потому что у меня было 30, и 30% держится достаточно долго. А, круто. Если я приложение все-таки Spotify сворачиваю, то и оно не обновляется тут с музыкой. Ладно, понятно. Интересно.
У Антона вчера на первом стриме было 2К, на втором 400 медленно поднимался до 1000. Это нормальная тема. Свои придут, свои поймут, свои посмотрят. Ой. Не, можно по приколу переподрубить, вдруг придет, но я не знаю, не уверена. Ой. Надо стрим опубликовать, вообще посмотреть на этот позор. Мне, наверное, еще там по голосу все плохо было. И с ветром. То погода ветреная, я не виновата. Надо было подрубить, когда не ветреная была бы. Ой. Короче, вот так как вчера у меня Гартик Шоу вообще не заработал, я не знаю, что с этим делать. И во что еще такого поиграть можно будет. Ой. Сегодня же выходной, правильно? Сегодня суббота. Сегодня суббота. Угу. Я почему-то думала, уже воскресенье. Давайте попробую переподрубить. Может, это... Может, так придет. Ну, именно... Может, так уведомление придет. ТГшку с оповещением в стримах надо, бля. Мне реально ТГ-канал делать, ну... Вы что рофлите? Go. У меня есть ТГ-канал, только я хотела его по музыке. Привет. Я хотела его по музыке делать. У меня там есть... У меня там подписано... Кто-то мне подписан вообще сейчас? Надо бы его найти. У меня крутой канал. А как вам ссылку дать? Ссылка скопирована. Вот. 10 подписчиков есть. Здорово, здорово. Вам приходит уведомление или как? Просто что-то не очень. Все, я ничего там постить не буду. Вы сами как-нибудь разберетесь, когда стрим. Но хотите, подпишитесь мне. Как вам название этого прекрасного канала? И аватарка. По зову сердца, это хорошо. Я думаю, здорово. Ну, типа, как сейчас вот ее кидать сюда? Типа, то, что людей-то сейчас нет. Типа, смысл какой? Ой. Очень, очень, очень вообще тяжело. Кошмар какой. Привет, Градиус. Закрепи просто, да и все. А, ты прав. Ой, Ой, все, я думала, все нормально. Ну ладно, пускай будет висеть. Блин, у меня тут модераторы спят, я не знаю, надо кому-то модерку выдать, думаю, чтобы был. Кто хочет работать за бесплатно? Ну только именно реально работать за бесплатно. И нормально себя вести. Да, музыка за 399 рублей. Это... Закрепила ссылку... А что я закрепила? А, я не знаю, что я закрепила. Я закрепляла ссылку, блядь. Окей, ладно. Опустим этот момент. Спасибо, что сказали. Спасибо, спасибо. А, да, сегодня же у Антона этот Майнкрафт сборка. Вот я как раз, может, посижу до момента, пока он стрим сам не включит, потому что у Антона есть такая привычка, он запускает там стрим, не знаю, в 4 с чем-то, ну, так, заранее. Вот. Короче, это мой ТГ-канал, я не знаю, что там постить, я хотела про музыку там постить, всё, мне эта песня надоела. Ну ладно, пускай Бонни сыграет. Хэви Рейн хочет быть модером. Да, только вот он спит, я так понимаю. Модемы тут. Да, он модер, да, но вот он спит. Он спит.
Поэтому я говорю, мне бы еще тогда одного какого-то, потому что мои лучшие подружки, которые у меня изначально тут были, я, знаешь, всем друзьям пораздавала, типа, ну, пох, на пох. Траст, а как? А как? А я не умею. Вот именно. Поэтому я не знаю, кто-то, если хочет, реально, ну, и модером, типа, могу кому-то выдать. Help? Давайте хелпанем. Ой, ну это сейчас разбираться. Скажите мне просто команду, напишите, и все. И я что-нибудь придумаю. Я очень ленив... Я устала, я гуляла. Ребят, вы видели, как я гуляла? Я уже устала. Раз там я бы попробовал. Мод. Да я тебе могу просто сделать модератором. Типа, мне это как бы... Реально. Траст этник. И кому нужны трасты? Кто хочет трастом быть? Траст это которые вот тоже типа могут мутить, но они типа не модеры. Всем? Да вы чё? Нет, випы ничего не могут. Випы могут только, так сказать, сидеть балдеть. All right, бля, мне этот анекдот понравился реально про человека, у которого нет правой... нет, левой руки, левой ноги, левого уха, левого глаза. Как он называется? All right. Самый тупой анекдот, но он почему-то такой смешной. По моему скромному мнению. Так я тебе выдала модурку или чё? Чё ты без модурки сидишь? Или чё, у меня ничего не обновилось, что ли? Почему у меня что-то ничего не показывается? Ты! Я тебе выдала же. Или кому я тогда, блядь, выдала? А чё за бред? Что за бред? Я ж только выдавала, вот. Неверная? Все, я поняла, почему неверная. Извиняюсь, сейчас, секунду. Там двоеточие просто, я не копировала. И там с двоеточием скопировалось. Все, я думаю, что за бред? Все, держи. У меня почему-то именно с ОБС, я просто, в ОБС это смотрю. Вот, и, видимо, оно там копируется как-то по-тупому. Модем в чате, модем. Ай, да. Вот так вот и повышение происходит. Как сейчас еще всем ТВ заходить? Давайте после, не знаю, пусть тебе там Хаверейн даст, если он все может. Пусть он тебе там сам надает что угодно. Я не знаю, может ли он сам делать или нет, но в любом случае там у него попроси. Типа, я чё? Я просто сижу и балдею. Мне ничего делать не хочется. Ладно, просто чтобы хоть один был, ну, что-то менять, что-то ставить, делать. Вдруг какой-нибудь залетный чел придет. Блин, я, кстати, переслушала себя на том вот вчерашнем стриме вечернем. Что-то у меня там такой микрофон, мне кажется, громкий. И плюс слышно, как я дуделку парю. Мне не очень нравится. Я не знаю, как вы это слушаете, но я что-то переслушала и такая... Я только могу. Ну, это после уже тогда. Робич, привет. Здорово. Вы не застали мой крутой стрим с прогулки с собачкой? Вот и хорошо, что не застали. Здорово, мистер Доги. Ой, вот этот трек. Надо что-то такое лайтовенькое послушать. Да нет, я его, короче, я не знаю, в чем прикол. У меня вот вчерашний стрим, который был, я когда закончила трансляцию, я смотрю, его нет. То есть все остальные, они автоматически выкладывались,
а потом вот этот и предыдущий, их надо опубликовывать. Я не знаю, почему так получилось. Типа я ничего не делала, ничего не трогала, ничего не настраивала. Почему так произошло? М, Почему Twitch так решил? И мне в итоге, короче, надо теперь их опубликовывать. Вот, так что ничего не проебали, можете потом посмотреть, я выложу. Я просто без понятия, почему он автоматически теперь не хочет это делать. У меня большие вопросы. Эх, блин, Москву, что ли, как-то сгонять, не знаю, по приколу. Давай, приятного. Так, все, один модератор отлетел, давайте теперь нового искать. Один спит, другой кушает. Все, теперь надо новых. Ой, суперфренд, тебя-то уж точно, бля, можете випку по приколу дать? Куда? Ты охуел? Вообще не трогать суперфренд, вы чё? Вы чё? Суперфренд — это неприкасаемый человек. Я не знаю, кто это на самом деле, но это неприкасаемый человек. Это я с фейка. Да, суперфренд будет теперь випом пожизненно. Твинк Паша? Да вряд ли. Паша же, он тусуется сейчас, гуляет в Москве. Он там с Рофлсом хотел что-то встретиться, с Антоном, чтобы его покатал. Он вчера в Дискорде с большой упаковкой сидел, вебку включил. Бля, Пашка так изменился, я его вообще видела это 3 года назад, и то... Да, и вот он приехал же к нему. Но если это Паша, реально, то Паша, привет. Я просто думаю, что это не Паша. Это кто-то другой. Да, какой у тебя ник-то на самом деле? Ну, был, есть. Кто жирный? Паша? Да нет. Это Паша. Да в смысле Паша? Да короче, ладно, вы тут прикалываетесь, но в любом случае это... Ай, в шоке с вас, конечно, ребята. Да Паша вообще, он на турничках вообще там жмет. Вы чё? Он когда к упаковке... Я не знаю, знаете ли вы имя упаковки? Буду просто его так называть, вдруг он не хочет палить в любом случае. Ну, все уже знают, что они встречались. Это так звучит, конечно. Ну, короче, да, они встретились еще, не знаю, месяц назад где-то на турничках погоняли. Вот. И вот он, Пашка, опять к нему приехал в Москву. Да не пухлый, на самом деле, для его возраста, сколько ему лет? 18? Или около 18? Я, честно, не знаю. Да он не должен быть вообще дрищ. То есть он хорошо выглядит. Почему пухлый-то? 17, ну тем более, он еще ребеночек. У детей должны быть пухлые щечки. Это здоровый вид. Пухлый. Ой. Ой, мне кто-то что-то пишет, блин, ну что вам? Что надо? Вот уведомление, кстати, только, видимо, пришло, и, может быть, всем придет, я не знаю. Пухлый. Ну не, Пашка нормально, не знаю, вообще не заметила, что он какой-то пухлый, наоборот, достаточно худощавый. Ну, опа, рейд, нифига, рейд от легенды. Что? Привет всем. Я в ахуе с вас. А чё Фесфил вообще стримит? Чё он делает? Здорово всем, ребят, привет. Слава богу, вы не приходили на стрим с прогулки сейчас. Джекбокс был, кстати, вот я тоже... Фесфил, слушай, а чё надо сделать, чтобы Джекбокс заработал? Типа он же там что-то не работает, потому что у меня есть в Стиме 3 версии, ну, 3 пака там, 3, 7 и 6 вроде бы. Сейчас скину видео. Окей, спасибо. Или просто что надо ставить куда-то в Стиме. Я помню, что там Дрейк это вот делал, но я не найду сейчас вот этот стрим, наверное, его, когда он там с этим всем разбирался.
Ну давай, пока. Тем, кто уходит, пока. Спасибо еще раз за рейды, за присутствие. Ой, всем привет, ребят. Но я знаю, как зеленого стима это сделать. Ну, там Дрейк точно вставлял что-то в стиме. Именно в нормальном. В Джекбокс нельзя играть. Почему нельзя? А что такого? А что такое? Что случилось? Ух ты, нихуя себе. Блин, у меня теперь рейдерские сообщения желтеньким высвечиваются. Забавно. Так. Аух. ВКонтакте. К сожалению, спустя 2 суток... Блин, у меня что-то ничего не грузит. Ах ты. О боже, контакт какой-то лагучий, я в ахуе. Ладно, я оставлю эту ссылочку. Так. Если вы планируете играть с друзьями, вы можете изменить настройки вашей игры, открыв свойства игры в Steam и добавив параметры запуска. Конкретно вот эту ссылку, правильно я понимаю? Ага. Еще раз, только в данном случае игроки из всех стран смогут подключиться к игре. Окей, хорошо, но мне надо будет еще установить это. Спасибо большое. Окей. Так, и ссылка на YouTube. Добрый вечер, я Галпетчер. Какой ты громкий. Да, это то же самое, что и Дрейк смотрел, я помню. Да, это все то же самое. Только у него сначала что-то не заработало, потом заработал. Но я попробую. Да, вот тоже мне самый Робиш скинул, просто именно в текстовом варианте. Спасибо большое, ребят, я это пока сохраню. Вот. Спасибо. Но мне еще надо будет установить, я только не знаю, какой пак мне все 3 устанавливать. А, подожди, а мне надо для каждого пака... Как это, вот эту вот ссылку про... Да? Окей, хорошо, потому что я думала, вдруг оно сразу сработает. Отлично. У меня просто что есть? Библиотека. Что ты там не укаешь? Джекбокс. Вот, да, у меня 3, 4 и 7 есть. Я в 4 не помню, что там. Но в 7, по-моему, есть шутки. Шутки, приколы. Поэтому можно будет как-то поиграть. Вот. И плюс ставочки какие-то пофармить, если вот они вам реально нужны. Баллы, там каналы, все вот это вот. Опа, смотрите. Стрелочка. Оп. Ладно, пускай. Раз все плагины со Spotify нормально не работают, то придется вот так сидеть. Что ж поделать. Так, что еще там писали? Ну все, в принципе, про Джекбокс. Ну ладно. Включить вебку 500. Да. Который и нет в помине. Это вот реальный прогрев. Вот кто-то накопит, а вот, ну... И как бы, и все. И все. Если что, ребят, ссылка закрепленная, это на ТГ-канал. Просто, ну, я не знаю, вам вообще надо это все? Привет, Саша Кор, здорово. Тебе еще кто-то сапку подарил вчера, кто-то анонимный. Я не знаю кто. Респект, конечно. Теперь ты гордый сап. Делай реквестики. У меня, кстати, тут были реквестики. Просто я не знаю тут, что вы мне накидаете. Иди сапка. Ну, конечно. Нет, так-то я всем рада. Я вообще без какого-то негатива. Мне как бы, ну, все равно. Если хорошо себя ведете и ничего такого не пишете, ну, тогда все хорошо. Мне спокойно. Вот. Ну все, 19 людей подписалось, нормально, все.
Все, мне кажется, хватит. Больше не надо. Все ночью укладывать не буду. Не, конечно, можно. Передай привет Викусе, пожалуйста. Вика, привет. Тогда все выходят, как вот так вот вообще происходит, ну. Да не за что. Блин, мне теперь тоже скоро будут в донатах кидать что-то и просить передать привет. Если я до этого когда-нибудь дойду, это, конечно, будет интересно. Я только открыл Twitch, и в эту же секунду Лёня подрубил. Новости, мне надо идти. Давай. Новости надо знать. Надо узнавать, что в мире происходит. Это правильное решение. Ну, короче, сегодня такой, типа, просто посидим. А вот вечером, я не знаю, если там нормально все будет. Да, именно он. Интересно, что там у него за новости? Даже мне теперь стало интересно немного. Про Америку, надеюсь. Он же у нас этот любитель Америки, если я не ошибаюсь. Что-то я слышала такое. Вот. И, короче, если вечером все будет, ну, да, под ночь, наверное. Я не знаю, когда там Антон заканчивает, и все вот эти вот заканчивают. Можно после него что-то попробовать, если надо, опять-таки, конечно. Я не знаю, за эти 3 дня вообще безвылазно, видимо, на Твиче сижу и только стримлю, и стримлю, и стримлю. Ну, мне, в принципе, кайф. Не знаю, как вам, мне нормально. Мне хорошо. Так, сюда переключим. Вам уведомление-то вообще хоть пришло опять или нет? Или чё, как? А то вдруг... Все хрен. Ой, Пашка пришел. Ну чё, или подожди, это точно тот Пашка? Или это тот, который не тот? Пришло? Вроде бы тот, который настоящий. А не тот, который... Как его там звали? Тот? А то вдруг перепутаю. Чё, проснулись? Вы там чё, гуляете уже? По баджам? Да-да, я вижу, что у него эти... И Чатерина, и просто... Ку настоящий Паша, когда подруг. Кстати, если вы будете вдруг стримить, может, ну, вам рейд передать, там посидите, ну, постримите что-нибудь. Я, в принципе, не против. А, уже был? Блин, а я думала, вы только там, не знаю, вышли погулять. Ну, я не знаю, я вообще планировала, когда, может быть, Тоха подрубит. Потому что, а чё? Вот. Мы можем просто на полчасика запустить. Ну, как хотите, я просто, ну, мне в кайф самой посидеть. Я тут решила просто уточнить мнение по моему ИРЛ-стриму. По моей прогулке, так называемой. Я, в принципе, ну... Чё такое? Чего такое? Что? У меня... Да вот я и спрашиваю, как он прошел, потому что я-то сама его не смотрела. Не знаю, там было ветрено. У меня собака сожрала говно. Да-да-да. Да, я с собакой погуляла в парке. Значит, она мне съела говно, потом я пошла домой, и все, в принципе. Какой хеви? Какой хеви? Тут нет хэви рейна. Или подожди, что? Я что-то это не понимаю, видимо, ну ладно. Понятно.
Я, кстати, вот сейчас пришла, сразу стрим запустила, я даже не кушала. У меня тут лежит дудостер, очень вкусный, острый, который я еще вчера заказывала ночью. Надо покушать. Поэтому, ну, можем типа посидеть до 3. Я могу... Ой, извиняюсь. Я могу, типа, если там Пашка подрубит или кто-то из них подрубит, дать рейд, если у них вообще рейды доступны, ну или просто ссылку на них скинуть. Острый дудостер, это да. Ну давайте тогда так и сделаем. Я как раз я хочу кушать просто, я не хочу это делать на стриме. Я, в принципе, и так достаточно сегодня настримилась. Ой. Давайте, хорошо. На твой... Подожди, на какой канал? На твой канал или на какой? В кальянку поедете? На упаковку? Подожди, а можешь его ник написать, пожалуйста? Или пусть он что-то напишет, я просто скопировать. А то у вас такие ники длинные. Ошибиться можно очень просто. Напишите, пожалуйста, реально. Так, надеюсь, так, хорошо. Ну или просто можете там скопировать с этого, с канала Антона, он там подписки дарил. Ой, привет, Серега. Здорово. И Мимик тоже привет. И Костич тоже привет. Опять вы сидите в Дискорде, да, я так предполагаю? Или чё вы как резко все? А нет, не сидят. Угу. Нет, ладно, сидите в своем каком-то не в Бустерграде, я все поняла. Охуеть, круто вам. А я в кальянке... Чего? А в кальянке будет 5? А чего 5? На стриме 2, а в кальянке 5. Хорошо, кто с вами еще будет? Кто с вами все-таки этот согласился пойти? Пашка. Ну, друзьяшки, ну какие, типа, тех, кого ты вчера звал? Или кто? Друзьяшек-то много бывает. Знакомые твои? Угу. Хорошо. Эх, кальян уже давно не курила, да и слава богу. Вот-вот, что-то много. Да не, нормально. Я на самом деле, когда даже бы в Москву приехала, я даже не знаю, с кем бы вот встретиться, потому что вообще непонятно, кто там в этой Москве обитает вашей. В Питере вот есть с кем встретиться, плюс там реально подруга живет. В Москве, ну, Славка с упаковкой. Ну, это у вас там турничковые эти встречи. Мне как бы это... Неловко. Ну, в Москве... Чего вот еще можно куда-то сходить, я не знаю. Классные места тоже посещала. И ту же кальянку очень крутую. Вот с Тохой мы еще одну кальянку посещали. Помню. Тоже мне нравилась там атмосфера. Только я не помню там, что за адрес и все такое. Кто оплатит проезд Дальнего Востока? 3-комнатную квартиру? Ни хрена себе, а чё сразу 3-комнатную? Ты чё? С кем ты там собрался жить-то? Трёшки. Нет, так-то я бы тоже была не против пожить в 3-комнатной квартире где-нибудь в Москве. Хорошо 2, ну ладно, раз так. Да я просто хочу тоже денег накопить и кое-куда съездить, на самом-то деле.
тоже далековато. Не знаю, вообще получится как-то это, не получится. Куда? На Кудыкину гору. Если сказать, ничего не сбудется вообще. Да я без понятия, как там вообще что-то состоится или нет. Тяжело сейчас немножко. Да, далеко, кстати. Ну, просто хочется с людьми повидаться, с которыми, не знаю, там что-то планировал. Вот. Москва, знаете, никуда не денется на самом-то деле. В Москву люди съезжаются, не знаю, как тараканы, как муравьи. Поэтому в Москву-то нормально. Чего, вообще надо как-то будет еще подрубать стрим с парка? Ну только, блин, погода бы на самом деле нормализовалась, потому что сейчас вот ветрено, опять дождь будет, у нас одни дожди сейчас. Конечно. Надо, ладно. Но я просто понимаете, в чем прикол? Я с собакой гуляю, выхожу где-то в 12 в час дня. Ну, то есть, вот в это время. Я с ней позже или раньше выйти. Ну, нет, раньше выйти я всегда могу, просто я сплю. Вот, поэтому в полдень, около часа там обычно могу подрубать. Вот. И чтоб все тогда были. Вот так. Потому что, ну, я с ней позже выходить не собираюсь, а то уж совсем обосыться. В общем, в это время, считайте, могу только вот подрубать. Вот. Надеюсь, у вас там уже у всех скоро каникулы будут и все такое. Но я часто очень раньше подрубала прям вот с прогулки, только с другой собакой. Ну, экзамены, я понимаю. Вы там это, дайте знать, когда там подрубят Андрей, Никита, Слава, Паша, Артур. Блин, все разлетелось. Жопа жопная. Эх, вот этот рычаг заиграл. Да, я раньше слушала транс. Типа, у меня какие-то такие предпочтения в музыке, у меня точнее как. Сначала я слушала транс, потом, значит, на рок подсела, потом рэпчик был, потом вич-хаус, потом вообще все. Кто транс? Ну, музыка такая, транс. Вот, так она называется. Техно, транс, там, диджеи всякие и все такое. Все такое, короче. Блин, вы еще ебанулись, 35 челов сидит. Я вот смотрю на счетчик, я думаю, блин, это я еще реально лицо не подрубала, мне кажется. Ну я, блин, не знаю, с телефона вообще стоит как-то подрубать свое лицо. Мне неловко. Подрубай. Да, конечно, надо бы только на лицо посмотреть. Я помню, я когда первый раз... Кстати, вот у меня была накрутка впервые в жизни, и это как раз я подрубила с телефона стрим. И мне накрутили где-то 100 с лишним зрителей. Я такая, чебанутая. И потом пришли какие-то челы непонятные, начали как-то чушь выписывать. Такая, думаю, боже. Но это было еще в 18-м или 18-м году, наверное. На лицо посмотрят и уйдут. Это правда. Это правда. В ТГ твоя фотка? Да. ТГ мои фотки. Хейт-рейт. Нет, там просто какой-то чел пришел, накрутил, и я высветилась тоже, видимо, в рекомендациях каких-то. Вот. Раньше немножко... Ну, Twitch вроде бы не изменился, но изменился. Раньше было как-то... Ну все, мы в метро. А что в метро? Мне как вам рейд давать? Куда? Короче, напишите, когда подрубите. Вот, тогда еще посидим. 3-минутная готовность. Хорошо, давайте.
Короче, ребят, когда они прям подрубят, скажете, я им кину. Вот. Мне, кстати, у этого трека клип нравился. Там женщина с лошадью что-то в воду уходит. Топится, я не знаю, или что. Вот. Короче, такие дела. Ну, я еще не доросла до такого, чтобы стримить с вебкой. Я говорю, потому что мне хочется тут сделать микроремонтик, чтобы еще более-менее нормально было. И вот. Боня, сиди-ка ты в жопу. Ты мне надоел. Вот, нормально. Кстати, вы, ребята, знали, пылесос подешевел? Я вам не говорила? Пылесос подешевел. Ща, ребята, вы обалдеете от такой цены. Блин, ребята. Блин, ребята, срочно, мне нужен срочно этот прекрасный пылесос. Сейчас, секундочку. Угу, значит, вот, он подешевел. Он стоил также 12 тысяч, а теперь подешевел. Я клянусь вам, я хочу пылесос. Можете, ну, как-то это... Запустили? Хорошо. Сейчас я тут... Сейчас, Паш, подожди, у меня тут прогрев на пылесос. Вы тут, конечно, извините, но у меня жесткий прогрев на пылесос. Мне очень он нужен, потому что у меня дома пылесос плохой, уже очень-очень старый. Вот, так что, ребят, ну, как бы, если кому не сложно, он не беспроводной. У него провод короткий, это просто он так выглядит. Давайте посмотрим. Вот, тут есть проводок, но он короткий. Все хотят пылесос. Я тем более хочу пылесос. Потому что мне надо всосать. Но Керхер это лучший пылесос. У нас был моющий пылесос. Ну, это когда вот я жила с человеком. Вот, у нас был моющий пылесос. Этот просто. Нихуя себе, а что ты там удалил? Что такое? Что случилось? За что? Пермачом? Что это фигня? А за что? А, ты попросил? Да ну нафиг. Короче, ребят, пылесос. Ну, и вообще, я бы хотела пылесос. Вот, и он подешевел. Это все, что я хотела вам сегодня сказать. Это, в принципе, была моя цель на сегодня. Приму вам привет. Я понимаю, что он подрубил, хорошо. Сейчас мы... У меня просто тут прогрев, так называемый. Ну, блин, а что делать? Не надо пылесосить, ребята. Шерсть собачья, кошачья, ну... Все такое. У меня, кстати, ну, на самом деле пылесос-то есть, но щеточка у него плохо работает, на самом деле. Уже ему сколько лет? Ему лет 15. Вот. И там уже даже щеточка очень тяжело проходит и всасывает, конечно, но... Вот, ребят, если вам не будет не жалко, то, ну, скидывайтесь на пылесос. Ну, в принципе, и все. А воду, да, там написано, что на какой-то там... Короче, воду он может, да. И он Керхер, это строительный пылесос, это на самом деле охуенный пылесос. Лучше Дайсона всяких. Или еще каких-то. Все, что-то не хочу пока. Ну чё, ребят? Блядь, нихуя. Что происходит? Что, ребят, давайте тогда рейд так называемому человеку. Я еще, может быть, вечером подрублю после Антона, там, после всех вот этих. Вот попробуем, может, ставочки поделать, поиграть, может, что-то, если скачаю джекбокс и установлю, и все будет работать. Ну, посмотрим. Вот, так что, если что, может, вечером приходите. Не обещаю, но я хочу еще поподрубать, пока у меня есть на это сила, возможность. Вот. Что так быстро? Всем пока, ребята, всем пока. Спасибо, что пришли. Всех целую, люблю. Большое спасибо.
Пока, суперфренд. Самая моя любимая подружка. Все, начать рейд.